Так, всем здравствуйте. Сегодня у нас вот такой вот у костерка получается. Прям нормальный. И горит классно. То есть, почему так поздно? Я, в общем, ехал с Бердска с дня рождения мамы. И прям зашел издалека, увидел этот огонек и зашел на него, разжег костер. Здесь нудисты костер делают обычно. Все, костер пошел, заполыхал. Там огоньки ОБГЭСа Новосибирска. Там, кстати, чуть правее идет какая-то тучка такая большая, потихонечку так. Ветра нет в самом-то деле, все так очень спокойно. Вода вообще такая, ну, не то чтобы теплая, она просто приятная. Плывешь такой, и прям вообще можно было бы поплавать. Я просто не хочу куда-то уплывать, потому что, опять же, один здесь. И вещи там как-то оставлять не особо хочется. Вот, я, в общем, про автостоп. Что, я опоздал с этим, с электричкой. Электричку, оказывается, изменили раньше, там, минут на 20 с чем-то. И я такой думаю, ну ладно, вообще все равно, что я старый автостопер. Что, так уверенно поехал, просто вышел на трассу и минут, не знаю, минут 15 простоял так. И вот вам машина. И очень хорошо, с комфортом прям доехал. И, как сказать, уж летом-то автостопить вообще легко, скажем так. Тепло, хорошо, стоишь в шлепанцах, в майке, в тельняшке, в шортах. И вообще нормально. На машины посмотрел, там эти сумасшедшие мотоциклисты, вообще они выехали такие, это вот Бердский, вот эта развязка, где северная остановка, такие мотоцикла 3 выехали из Бердска, как газанули, вот реально, ребята, без головы, там, не знаю, на такой скорости сразу набрали, там, я не знаю, как они ездят, недавно вот эта мототаня погибла, то есть это все эти мотоциклы, это гиблое дело, в самом-то деле, известная вещь. Вам, как сказать, давно про это, скажем так, опытные люди говорят, хочешь убиться, купи мотоцикл, особенно скоростной, потому что раз на раз не приходится, когда-то ты наедешь на какую-нибудь кочку, либо попадешь в ситуацию. Ну да ладно, я вообще хотел рассказать про автостоп, про то, про чем мы говорили с парнем, с этим. Парень в самом деле такой нормальный. Не знаю, почему он меня взял. Я часто удивляюсь, когда берут водителей автостопом кого-то вот так вот. Тем более парня, стоящего, так сказать, на остановке. Ну, я так немножко потерпел, так по рукой, как сказать, помахал там. И все нормально. Но в самом деле есть маленький секрет про автостоп. Вот многие люди, они, ну как сказать, там есть, короче, автостоп — это в самом деле некоторые психологические фишки там в автостопе. Поэтому я имею в виду, что многие люди вообще не понимают, как это там людей берут или не берут. Как бы там используется, ну, в самом деле чистая психология, потому что там ты как бы не веришь, что тебя не возьмут, то ты и стоишь, постопишь, скажем так, не веря, и разочаруешься, и никуда и не уедешь. А ты просто знаешь, что тебя, когда ты знаешь из большого опыта, например, что тебя обязательно кто-нибудь возьмет, то, ну, ты просто стоишь и просто вот терпишь, и да, там испытываешь какие-то эмоции, психические ломки, там, заставляешь себя. Я вот говорю, я хотел про автостоп немножко сказать, что автостоп вообще можно использовать как некую терапию. То есть это некоторая психологическая терапия в самом-то деле, потому что это некоторый выход человека немножко за себя, скажем так. Потому что вот живешь ты там вот в своем этом мирке, в своем сознании, и живешь, как бы все у тебя идет по налаженно и так далее. А здесь возникает автостоп, допустим, где тебе нужно просить людей, скажем так, просить стоять,
переломлять себя, заставлять там как-то и так далее. Ну, то есть я имею в виду, что в самом деле автостоп это такая вот как психотерапия. После него ты себя немножко чувствуешь более открытым, там, к людям, более коммуникабельным. У тебя что-то открывается, там, кстати, вон, зорницы мигают. Сейчас я, может, их покажу. То есть, как бы, и вот такой огонь. Сейчас я еще там подкину. Так что, ну, то есть, я вот рассматриваю вот этот автостоп, когда ты едешь, по сути, бесплатно. Ну, там можно денег дать, на самом-то деле. Но обычно люди просто сами не берут. Я вот ему предложил, говорю, 60 рублей дать. Он говорит, не надо. То есть, такой, ну, ладно, тогда чистый автостоп получается. Такой из спортивного интереса. И поэтому я как-то это... В общем, машина вообще классная была. Честно вам скажу, прям я даже удивился. Я поговорил с водителем. В автостопе там на самом деле... Раньше я заставлял себя, это по технологии автостопа, нужно общаться с водителем, скажем так. Причем, ну, как сказать, не просто как бы из каких-то прагматических причин, там, ну, что там, пообщаться, ему там немножко развлечь. А в самом деле ты при этом должен, как сказать, верить, полагать, что в самом деле своим общением, это такая очень интересная установка, такие вот очень секретные технологии автостопские, ты должен верить в то, что ты, общаясь с человеком, тоже ему что-то даешь, скажем так, что, ну, то есть он не зря тебя подобрал, ты с ним пообщался, то есть он тоже какую-то информацию у тебя получил. Даже когда он просто рассказывает информацию, человек может, скажем так, получить информацию, через кого-то, так сказать, пропустить ее и как бы, как через призму, и получить какое-то, да, вот это отражение, так называемое, рефлексию. Поэтому, не знаю, в самом деле вот из психологии известно вот этот факт, что любые события, которые происходят в вашей жизни, они так или иначе где-то остаются в психике, и когда-то они могут, скажем так, повлиять на психику. Ну, то есть, понятно, там идет какое-то накопление, и когда-то они могут просто вылазить. То есть, вас, например, кто-то гнобил, девушка вас гнобила, и у вас это когда-то может вылезти. И вы можете начать когда-то гнобить другую девушку, скажем так. Ну, это так, предположительно. У кого-то это может сработать, у кого-то нет, но это так, просто пример. Ну, и там, и так далее. Поэтому вот я воспринимаю вот этот автостоп, который, казалось бы, ты там, да, уже взрослый и так далее. Я его воспринимаю все-таки как некий такой тренинг. Тренинг именно психический, психологический тренинг. Кроме того, что ты доезжаешь как бы бесплатно и так далее, без проблем. Причем я вот комфортно доехал до нужной точки и пошел спокойно купаться. И нашел вот огонь, скажем так, и разжег его. То есть получил все удовольствия и все приключения. То есть вот благодаря тому, что был вот этот автостоп, что была ситуация, когда надо было ехать автостопом, и я поехал и как бы пообщался неплохо. Так вот, ладно. Здесь, кстати, подходила какая-то женщина. Так как-то сначала так каким-то крюком меня обрулила, а потом вроде подошла, начала общаться, пообщались, короче, и что-то как-то так, я не понял. Я ей сказал, что я там это, да, я не живу с мамой, это, конечно, удивительный факт. Я говорю, я вообще-то взрослый, а потом оказалось, что она, оказывается, живет с мамой. Ха-ха-ха, я говорю, а дети есть? Ну, на самом деле, может быть, даже и моего возраста, но она этого, конечно же, предположить не могла, поэтому я не стал там про возраст задевать тему, скажем так. У нас настолько разные жизни, но я так просто увидел и по ней, и так далее, и поэтому, ну так, пообщались, разошлись. Ну вот, короче, машина остановилась, я вообще удивился. Это, во-первых, была китайская машина, и мы почему начали китайский автопром обсуждать с этим
парнем. Парень, причем такой нормальный, такой лет 30, такой довольно серьезный чувак такой. Не тот, ну, не болтун, скажем так, не подросток болтун, а такой нормальный пацан, скажем так, который там, понятно, он не побоялся меня, допустим, взять. То есть он спокойно сидит. Нормально с ним, спокойно поговорили. То есть он мне тоже что-то рассказал интересное про китайцев. Оказалось, что он вообще опытный водитель. То есть он там, у него раньше японский автомобиль был еще. Ой, у меня как телефон-то нагрелся. Слушайте, это не очень хорошо, кстати. Фу. Так, я тогда немножко отойду, пожалуй. Нагревать телефон это еще та плохая затея в самом-то деле. Потому что там вплоть до того, что аккумулятор может взорваться. Я только вот сейчас потрогал рукой, ничего себе, он весь разогретый. Но, понимаете, телефон вьетнамский. Я когда про него читал, изучал информацию, оказалось, что они просто взяли, так сказать, модель Meizu, хорошую модель. Ну и там взяли компоненты те же и их немножко еще подрезали. Ну то есть, скажем так, убавили функциональность, хотя она может быть там и больше, там, производительность, скажем так. Поэтому в этом смысле этот телефон, он как автомат Калашникова, то есть офигенное стекло и так далее. И работает все очень хорошо, и видео отлично работает, потому что у него там еще и запас в самом-то деле. И сейчас вот он не взорвался. Что-то я вот вовремя заметил, так еще поднагрелся, так он аж горячий был, как печка. Я его сейчас рукой остужаю вот. Ну так вот, ребят, едем мы с этим пацаном. Парень такой нормальный, серьезный. И короче это. Я не знаю, что-то мне не очень нравится, как он костер берет. Нужно не так вот, наверное, зафиксировать. Ну да, более-менее нормально. Ну вот, машина мне вообще понравилась. Я сел такой и такой говорю, слушайте, а что это вот китайцев так ругают? Там, он говорит, вот эта машина, говорит, хорошая. Там мы такие, я когда вылазил, машина называется Пайк. То есть там такой нормальный, такой, она вообще новая, там, говорит, 1000 километров пробег. Типа 1,5 литров мотор, причем не турбированный. Я спросил, это хорошо? Он говорит, да, хорошо. Потому что идет тихо. Говорит, звукоизоляцию поставить, так вообще будет ничего не слышно. А действительно, машина шла очень неплохо. Вообще, во-первых, реально как-то тихо. И прям довольно очень плавно, скажем так, вот по шоссе шла. То есть явно не чувствовала там какие-то мелкие, скажем так, камешки и так далее. Поэтому я почему учился? Потому что реально прям я не специалист, не автовладелец, не автолюбитель. Но я прям почувствовал, что и внутри так сидишь довольно-таки комфортно, так довольно-таки просторный салон. Причем у нее нормальная такая аэродинамическая форма. Пайк. И то есть, как сказать, такой достаточно минималистичный салон. То есть, он минималистичный, поэтому, ну как, то есть там этот дисплей, все как надо. И, как сказать, вот когда издалека снимаешь, здесь немножко другой эффект возникает. И, не знаю, вот я сидел прям комфортно. Там такие обтянутые, там просто голые сиденья, ну, не знаю, мне сидеть было комфортно и понравилось ехать вообще на этом автомобиле. Прям заценил, обсудили этот Хавал, я ему там историю рассказал, он говорит, Хавал, говорит, вообще фигня, говорит, то есть вообще там ерунда, ни в какое сравнение с ландкрузером, конечно, не идет, но он сказал, например, что танк 300 более-менее еще как-то сравним с ландкрузером, хотя вроде у ландкрузера проходимость больше. Ну вот какие-то такая вот информация прямо от самого вот этого из автостопа.
Так что вот там что-то мигает снова на небе. Поэтому интересно так поболтали там про рынок. Он говорит, цены возросли там, в 2 раза там на определенный автомобиль какой-то, он Прада, что ли, говорил. Стоил 1 миллион, стала та же самая 2 с чем-то стоить, говорит. Так что цены на хорошие японские автомобили, на джипы, они сильно выросли после СВО. Но к нам, вот видите, приходят очень неплохие китайские автомобили. Вот, типа вот этого Пайк. Я, конечно, не знаю его цену, но я прям заценил. То есть, сколько там не ругали китайские автомобили, вот этот вот просто мне вот чисто субъективно понравился. Да и у вот этого парня отзыв хороший о нем. Поэтому вот так, товарищи, автостоп, так сказать. Автостоп, он уже это костер салют дает. Автостоп, как сказать, вещь такая особенная, то есть где ты можешь обсудить, обменяться, получить информацию, себя, соответственно, психологически немножко, скажем так, получить какой-то такой тренинг психологический. Так, ну что, на этом я, наверное, заканчиваю. Уже надо тёпать домой. Уже поздно совсем. И как бы никого нет. Я вокруг покажу. Там он какой-то костер был. Справа. Ну, сейчас он почему-то затух. Ну да ладно. Вон там всполохи были по центру. О, вот они, кстати. Вот они. То есть там такое ощущение, что очень медленно идет какая-то большая гроза с севера к нам. С севера, немножко с запада. Вон там город Бердск, наш любимый, откуда я автостопом приехал. Там он тоже какой-то костер горел. Не знаю, сейчас уже не видно, но там еле заметно я вижу огонек. Все, то есть все хорошо. Всем удачи. И хорошо отдохнуть, восстановиться этим летом. И да, вот пробовать какие-то новые активности типа автостопа. Это может быть... Вы никогда не знаете, что может как и повлиять и так далее на вашу судьбу и на вашу психику. Всем пока.